Вы не поверите, это средство избавит вас от кашля и укрепит иммунитет. Досмотрите до конца и узнайте, что за секретное средство. Это средство помогает бороться с бактериями и вирусами, снижает воспаление в дыхательных путях и уменьшает раздражение, помогает избавиться от мокроты, содержит витамин С, антиоксиданты и пребиотики, что способствует укреплению иммунитета. Средство называется экстракт лука и шелухи Mr. Onion, изготовленный по корейской технологии в Казахстане. Свайпай вверх и получи консультацию.